Привет, крошка. Эй, сэр, где-то в этом баре видели Джека по кличке Дьявол. Все время забываю это слово. Гренада, гранада. Тьфу. Это я, Джек. Ты-то мне и нужен. А я Билл по кличке Мухобойка. Красивая у тебя кличка, дружище. А знаешь, почему меня так зовут? Потому что я лучший стрелок на Западе. Посмотри на эту стену, Джек. Гренада, граната. Как тебя? Ты видишь? На ней сидят три мухи. Казалось бы, что мне до них? Ну как? Я не видел. У меня зрение ни к черту. Хватит заливать! Это ведь ты завалил черного Тома, который мог выстрелом переломить перо на голове у индейца! Это ведь ты грохнул дальновидного Джо, который из винчестера мог загасить сигару на расстоянии 100 ярдов! Ну, зрение у меня действительно ни к черту, ну, поверь. Что за чушь? Да ты просто трус! Гренада, граната, что за слово? Тьфу! Выходи на улицу! Я покажу тебе, кто из нас сильнее, а? Ну ладно, сейчас выйду. Только виски допью. А ты меня не обманешь? Да нет. Вот, возьми это в залог и жди на улице. Гренада, граната. Фу, что за слово? 5, 6, 7, 8. Дикий Запад, дикие люди не знают слова граната. Сыпал посох и сухие корешки на камнях. Габриэль Гарсия Маркес, докурив сигару, бросил и решительно вскочил на коня, на коня, на коня. Конь узду зубами гложет, в небесах летает кондор, игуаны выползают на свет. Люди с бронзовой кожей, остававшие Маконда, в одиночестве живут сотню лет, сотню лет, сотню лет. С неба рушатся потоки, ураганы сносят крыши, муравьи съедают бедных сирот. Здесь не садят маниоку, и полковнику не пишут, потому что почтальон не пройдет, не пройдет на пасаран. Мертвецы не умирают, их шеренги расставляет туман.
люди ходят под дождями и друг друга убивают, и все громче лупит дождь в барабан. Люди ходят под дождями и друг друга убивают, и все громче лупит дождь в барабан, в барабан, в барабан. Ждет земля небесной кары, у солдат ржавеют каски, листья пальмы опадают шурша. Габриэль Гарсия Маркес выбрал новую сигару и, нахмурясь, закурил не спеша. Габриэль Гарсия Маркес выбрал новую сигару и, нахмурясь, закурил не спеша, не спеша, не спеша.